Шестая причина потери мощности вашего автомобиля – это неисправность датчика массового расхода воздуха. Ведь основная задача массового расхода воздуха – измерить количество воздуха, поступающего в двигатель, а затем передать это количество в модуль управления трансмиссией. Оттуда модуль будет использовать эту информацию для расчета нагрузки на двигатель. И если в этом датчике произойдет какая-нибудь неисправность, то с большой вероятностью, что производительность вашего двигателя снизится.